Здрасте. Ну что, как продвигаются наши дела? Сколько сосчитали? Еще 1 100 208 штук? Так мало. Значит, вы опять отвлекались. Вы меня не убедили. Люди так не храпят. Ужас. Вы совершенно не умеете притворяться. Счастье, что вы не артист. А ну-ка, откройте, пожалуйста, глаза. Откройте. И вам не стыдно смотреть на мое расписание? Стыдно. А почему? Ну, сознайтесь, почему? Там ошибка. Какая же там ошибка? Грамматическая. Люди так не говорят. Считание звезд. Да? А я про другое. Вы не спали сегодня днем, а прикрываетесь грамматикой. Я спал. Нет, не спали. Я пытался заснуть. В тапочках. Ну что, кто прав? Вы опять занимались не своим делом. Какой чудесный звук. И вот этим вы хотели сразить мою бабушку. Это экспериментальный вариант. Ой, не запутывайте меня, пожалуйста, словами. Ведь вы прекрасно знаете, что мы еще этого не проходили. А все знают, что вы поспорили с бабушкой. Ну и что, превосходно. Я и сейчас утверждаю, что делать свистульки легче, чем считать звезды. Значит, вам трудно считать звезды? Мне трудно считать звезды? Сказать такое просто непостижимо. Непостижимо? Да. А знаете, что вы наделали? Что? Теперь моя бабушка целыми ночами считает звезды. Считает звезды? Как? Она разве умеет считать звезды? Умеет. Точно так же, как вы умеете делать свистульки.